Поджигай! Живи! Давай! Гори! Макарон! Гори! Мой дом! Мать! Джо, ну, только не говори мне, что ты не дома. Ну же, только б не валялся пьяный, давай! Попридержи коней, иду. Уже иду. Ты что, жарил мясо в одних трусах? Да. Можно войти? А, да, да, конечно, дай я тебе налью. Какого хрена? Мило, да? Это еще что такое? Я тут обстановку поменял. Что скажешь? Да уж, тут все другое. Да уж, точно, сам обставил. Так что случилось? Вот, держи. Эти чертовы психи-ирландцы. Что такое? Что они сделали? Убить меня пытались, мать их. Что? И спалили мой дом к чертям. Вот это да. И что дальше? Хочешь разобраться с рыжими прямо сейчас? А то, ну да. Ладно, расслабься, выпей, а я пока кое-кому позвоню. И в шкаф ко мне загляни, если не хочешь воевать в одних трусах. Спасибо.
Думал, ты не предложишь. Хай, это Джо. Вот здорово. Да-да, я знаю. Прям как знаю. Клоун. Вот этот дом точно надо спалить. Пыталась убить моего друга. Они ему дом сожгли. Я хочу знать, кто они такие и где у них логово. Эй, если не скажешь, проблем у тебя будет в разы больше. Микки Десмонд. А, вот оно что, понятно. И где он сейчас? Да, ясно, я знаю, где это. Понятно, спасибо. Ну вот, на человека хоть похож. Только рубаху потом верни, ладно? Таких больше не делают. Да, и знаешь, не просто так. Куда мы едем? В Кингстон. Там ирландский кабак, называется Зеленый холм. Поехали. Садись в машину. Ладно. Так ты за ирландцами не следил, нет? Не, а что такое? У ирландцев новый босс. Звать его Микки Десмонд. На его место есть еще пара претендентов, так что он всем хочет показать, какой он крутой. А ко мне это какое имеет отношение? Он двоюродный брат О'Нила. А, теперь понятно. А что хошь, спорим, торчит сейчас в своей дыре и ржет над нами с остальными ублюдками. Поехали, разберемся с ним. Я продолжил. Похоже, их осталось немного, так что кабак можно взять с налету. Застать их врасплох и все дела. Мне нравится план. Уроды, дом мне спалили к чертям. Остынь, мы уже на подъезде. Черт, тебе же ствол нужен, чуть не забыл. Да, хорошо бы у тебя он был. Но если нет, придется руками рвать. Честно, мне пофиг. Тут где-то должен быть вроде... А, ну вот, держи. Спасибо. Тормози нахрен, пока нас не стопанули. Нет, ничего, я спешу. Готов, Вита? Пошли уложим этих кретинов. Я ж говорил, я за ним гнался, но упустил. Убежал, трус поганый. Но я его отыщу и тогда... Это ты сбежал, четырехлистник. Черт. Ты... Ну ты нахал. Это да. Ну ты трус! Да трогни его! И это все, чем меня порадует? Ты попал. Давай, придумай что-то быстрее. Убей, ублюдка! Твою кровь! Сразу расхотелось с тобой ссориться. Лучше всех!
вернулся! Они смываются. Ладно, вперед, садись за руль. Быстрее, Вита, упустим! Так пойдет. Уроды. Такой был хороший день, а потом ты пришел. Прикрой меня, Вита. Да, дрожишь от страха, а? Черт. Хо-хо, это все, что ты можешь? Просто. Ну вот, дело сделано, да? Ну да, но дом это мне не вернет. Не волнуйся, дела идут в гору, так что скоро заработаешь на новый. Ага, очень надеюсь. Ладно, поехали домой. Так бы я посплю на твоей тахте, а? Есть вариант получше. Вот, держи ключи. Это квартира Марти. Его мама как раз просила ее продать. Так что поживи там пока что. Спасибо, Риан. Ну благодари, приятель, староват ты уже для моей тахты. И потом я только что ее купил. Продолбаешь еще. Хата Марти на острове. Ну что, полегчало? Не очень. Прописали им по полной, все равно мало. Эй, то, что сгорело, всего лишь шматье, Вита. Просто шматье. Это было мое шматье, Джон. Как думаешь, зачем мне вообще во все это влезть? Просто чтобы покупать шматье, костюмы, тачки, тёлок, дома. Теперь я опять без штанов, и бабло тоже все было в доме. Пообещал себе, что больше не буду бегать, не буду перебиваться, как отец. Да-да, я понимаю, не дрейф, что-нибудь придумай. Пара секунд, и снова будешь на ногах. Это долбанный стакан всегда наполовину пола. When you're laughing, you bring on the joy. Bring on the joy. Be happy. You got a groove, my boy. When you're smiling, кончай насиловать педаль газа. Моя мамочка. And the world will smile with you, 'cause I'm the sheik of Arabia. Your love belongs to me. И что, дальтоник красный же? When you're asleep, baby, into your den I'll creep. Ты всех клубов города решил за нами собрать? Я умею водить и лезть.